Всем привет! Я в таком вот наряде. Как вам? Делала зарядку только что. Это старая футболка моего мужа. Хлопковая. А я иду сюда, потому что пришла посылочка от Amazon. Буся, здесь сидишь. Вот, хочу показать. Видите, ну... Может... Стоп! Стоп, сказала! Глаз на глаз нужен. Там дети идут, он уже рвется на улицу. Даже не смотри. Паршивец, не дает снимать. Вот. Посылочка, она может здесь лежать полдня. Потому что, слава богу, у нас не воруют. Более-менее спокойно. А вообще, да, эти посылки часто воруют. Пошли смотреть, что там. Я заказывала чехол на телефон. Вернее, 2 чехла и 1 пимпочку. Потому что у меня вот эта пимпочка поломалась. Вот это вот. Она треснула вся полностью. Не видно там ничего. Вот, она поломалась, и я решила сделать себе такой подарочек маленький. Розочки уже подсохли мои с дня рождения. Но еще стоят, жалко выбросить. Говорят, их можно как-то проращивать. Я пыталась, у меня ничего не получилось. Гусяня, куда ты пошел? Хочешь на улицу? Сейчас я тебя выпущу. Так, вот такой футлярчик. Потом его распакую. Он с ручкой. И здесь можно... сюда можно укладывать карты. Карточки, так называются. Банковские. Права и так далее. И вот такой вот футляр. Еще должна прийти отдельно такая вот пимпочка на присоске. Потом распакую, покажу. Класс. Люблю подарочки. Это, кстати, недорогое. Это где-то в пределах вот эти вот 2 футляра, наверное, $30. $30, да. Ну, а я подумала, ну его нафиг, эту диету. У меня осталась смесь. Это можно сделать из нее и вафли, и блинчики. И у меня осталось кокосовое молоко. Я сейчас добавлю. Вообще это можно просто водой размешать. Но я хочу молоко использовать. У меня уже сковородка греется. Вот, просто можно размешать. И получатся блинчики. Даже не буду добавлять яйцо, наверное. А может, добавлю, не знаю. Добавлю. Ой, какая вкусняшка. У меня аж слюнка бежит. Вот такие получились. Оладушки тоненькие. Я сейчас попробую этот сыр использовать. Я не знаю, как им пользоваться. Первый раз попробуем надавить. Так, что ли? Нифига не давится. Не, я не смогла это распылить. Написано, нажмите на наконечник. Может, потому что оно стояло в холодильнике. Написано, что нельзя в холодильник. Не сохранять, не требует холодильника. Я, короче, не смогла. Может, оно застыло там. Муж придет, разберется. Я вот что сделала. Набросала немного ягод. Это ежевика, творожок. Это с русского магазина творожок. И добавлю немножко сырого меда, органик. Совсем чуть-чуть. Будет вкусняшка. Вкусняшка, вкусняшка будет. Вот так я стройнею. Смотрите и завидуйте. Сама себе завидую.
Ну, на весы пока мы не становимся. Идем кушать. Да, и, конечно же, чай. Вот этот вот чай. Заканчивается. Скоро в магазин придется ехать. К сожалению. Ой, как это вкусно. Жизнь удалась. Все. Слушаю новости. Все вооружаются. Мы тоже с Бусиком вооружились. Сейчас одеваю сапожки. Бусик уже тоже одел униформу. Да, мы идем гулять. Вот такие мы не накрашенные. Чтобы нам не сказали, что ходит проститутка и наших мужей завлекает. Я даже надеваю очки. Чтобы никто ничего серьезно не подумал. У нас морозы, блин, морозы задолбали. Хочется весны, правда? Еще немножко, еще месяц. Февраль коротенький. А пока одеваем теплые сапожки с носочками. Вот так вот. И идем. Привет, друзья! Бабушка на связи. Почему я себя так называю? Мы сейчас об этом поговорим. И сегодня в очках такая серьезная дама буду. Расскажу, почему позже. А сейчас наша тема такая: работа для мужчин в США. Я уже говорила, что иммиграция для всех бывает разная. Поболтать решила. Мой YouTube развивается. У меня за 3 месяца аж плюс 5 подписчиков. Смешно даже и думать об этом. И мое видео про свадьбу нашу дебильную, ненормальную, да, такую, которая бы никогда в Украине не состоялась, но в США, без гостей, без свидетелей, без праздничного стола, мое видео получило аж 9 просмотров. Но я не унываю. Я уже рассказывала, я тележурналистка из Украины, которая приехала сюда, попала в гетто, открыла в 2016 году свой канал, потом я этот канал забросила по просьбе моих родных и знакомых, потому что я писала о политике. Но сейчас я вот последние 3 месяца пытаюсь оживить свой канал, но это тупо получается, потому что блогеры, которые имеют много подписчиков, они свои каналы открывали значительно раньше, может быть, даже в начале 2000 года, и они не прекращали над этим каналом работать, и тогда еще это было в новинку. Сейчас канал раскрутить сложно, но я буду это делать до тех пор, пока мне это будет интересно. И так у меня даже появились комментаторы. Если раньше у меня были сплошные хейтеры, потому что я писала об украинской политике, да, и почему я сюда приехала. И первые дни в США, когда я выживала, и была на дне, и тогда появились хейтеры, они мне говорили: москалька, да, я их заблокировала. Но сейчас появились, слава богу, адекватные комментаторы. И, пожалуй, я им и отвечу. Да, и мне написали: все будет нормально, просто регулярно выпускай свои видео, и у тебя появятся подписчики, создавай свой контент в силу своего возраста. И вот на этом меня застопорило, что значит в силу своего возраста контент. То есть, дорогие мои любимые подписчики и комментаторы, которые желают мне добра, не делайте мне банальных советов, потому что моя вся жизнь довольно-таки непростая, не банальная, и я бы сказала, даже немного дебильная, потому что происходят такие вещи, которые не происходят в принципе вот так вот со многими людьми, да. Я же не рассказываю всего на YouTube, это только 100-я часть, что я успела сюда выложить. Но в любом случае мои видео посвящены путешествиям и каким-то психологическим проблемам, да, и политическим. То есть как можно вот это все отнести к какому-либо возрасту. Скажем так, если ситуация... Эмигрантка из России в 35 лет повесилась здесь, в США,
это вообще к какому возрасту можно отнести? Я еще не рассказала эту историю. К какому можно возрасту отнести, например, вот тема, которую я сегодня затрону, это работа для мужчин, причем молодых мужчин, которых я встречалась, с которыми лично общалась, 35-летние мужчины, разного возраста мужчины. Это же тоже не подлежит каким-то возрастным категориям. Что значит в соответствии с своим возрастом? Я вообще начала кряхтеть по поводу своего возраста лет 40. Мне сейчас 59. Я свой возраст спрятала, когда работала с малолетками дебильными, с моими недоколлегами, которые меня оклеветали в Украине, журналистки, ссыкухи, которые не имели мозгов даже связаться со мной напрямую и взять интервью у меня. Да, я тогда имела какие-то такие возрастные комплексы и прятала свой возраст, скажем так. Сейчас мне чисто пофиг. Я вполне довольна собой. И мало того, мои дети меня троллили, когда я начинала ныть еще в Украине, что у меня там спина болит, что я старею. И они надо мной смеялись, подшучивали, что значит в соответствии с своим возрастом. Я, например, купила красное платье длинное. Думаю, хорошо, это платье красное будет соответствовать моему возрасту. И когда я его надела, меня мой муж высмеял. Сейчас это платье висит, чтобы я его укоротила и нашла для этого время. Я выставила фотографию в этом платье на Facebook, меня друзья посмеяли. Ну, то есть я должна прекратить носить шорты или что, я должна как-то не так одеваться, должна перестать любить розовый цвет или что? Что значит в соответствии с своим возрастом? Причем я даже своих морщин не стесняюсь. Вот я сняла очки и прочитала сегодня такой интересный пост. Джулия Робертс, якобы эти слова ей принадлежат, что давайте наслаждаться, значит, своей душой, а не внешними данными. Я прекращаю делать макияж, сказала звезда. Забыл этот самый макияж смыть. Ну, в общем, все в этом мире относительно субъективно. Я все-таки очки надену. Раз в очках, раз без очков. Вот. А моя тема сегодня такая. Нет, я хочу еще дополнить, пожалуйста, высказывайте свое мнение, комментируйте. Мне всегда приятно почитать умных, объективных людей. Спасибо за поддержку.